Відома в Україні журналістка з Луганська Марія Варфоломєєва розповіла черкаським колегам про деталі свого ув'язнення. Подробиці перебування у а також щодо майбутнього рідного регіону. Свою розповідь дівчина почала із причин свого затримання луганськими сепаратистами. За словами Марії, її звинувачували у диверсійній діяльності та у викривленні інформації про ЛНР. Окрім того, журналістці приписували, нібито співпрацю з правим сектором та шпіонаж на користь націоналістичної організації. Зруйноване місто, відсутність банківської. Всіє сфери, тобто це не є провина луганських так званих влади, а є провина Київської хунти, яка саме зруйновує Луганськ, яка саме є причиною усіх. Ну, Покупка була дуже далека, один уповноважений представник з візитівки від Яроша був на місці. Так, ми зараз перед нами. Тому усі проблеми в місті Луганську Дужка не тому, прийдувати. що Росія там, робить цю війну, а я є, проблемою, я є причиною усіх проблем, які були в місті Луганську. Тобто це позначено навіть у моїх минувального вину... Висновку. Також пані Марія детально розказала присутнім про дні у луганській в'язниці та з ким її доводилось сидіти в одній камері за її словами. Кожен день перебування там це постійне напруження, адже на тебе завжди відбувається тиск. Я абсолютно не очікувала, що може така ситуація зі мною пройзати. що я окажусь серед людей, которые меня ненавидят, которые воспринимают меня как какого-то действительно монстра, который убивает Донбасс, который является причиной всех бед, то есть все обстрелы города Луганска. В их глазах я была причиной смертей людей. И эти люди хотели ненави... убить меня, они не ненавидели меня всем своим сердцем. Это, конечно, было вообще ужасно. То есть они, знаете, вот так вот все больше и больше всего всего они во мне раскапывали, больше всего узнавали, я больше понимала, как усугубляется моя степень вины в их глазах. И, конечно, было очень безумно страшно, но всегда внутри было какое-то такое ощущение мира, покоя. И я говорю, Господи, спаси меня, защити меня, потому что я не знаю, как вообще, наверное, все. Сегодня расстреляют, то хорошо, если просто расстреляют. А еще, как э, они любят не сразу расстреливать, а чтобы человек мучительно умирал, я уже все. Тот день, конечно, я представила, что назад уже я никогда не буду на свободе, никогда не буду никогда не увижу просто солнце над головой, и это казалось, это последний день моей жизни. Люди даже, которые были за Украину, те, которые были и туда, и туда, которые были не вашим, не нашим, их пропаганда, которая рассказывает, что Украина является причиной их всех бед, обстрелов, то это очень людей переубеждает. Даже если они были бы раньше за Украину, теперь они очень боятся и они не верят Украине. То есть под действием этой всей пропаганды, то, ну это невозможно. Это надо будет очень иметь сильную позицию, чтобы не верить в то, что говорится. И не потому, что это логично, а просто потому, что это очень эмоционально вот, впечатляет. Действительно, человека. Работа журналистов там, она, конечно, они молодцы в том плане, как они все это преподносят, они любое событие, которое там, им во вред, они перекручивают наоборот, и получается, что это все как бы наоборот заслуга республики и промах Украины. И было забавно общаться с журналистами первого телеканала, либо телеканалов там live, yes. live News, да. И они, как вы относитесь к российским СМИ, к украинским СМИ? Я говорю, ну как я могу относиться? Я к ним, в принципе, отношусь. Я являюсь как бы воплощением этого, как они считают, зла. Но они реально, они думают, что они делают добро, что они правильно освещают события. То есть они настолько уже заврались, они настолько переступили все черты вот дозволенного в своем сознании, что они считают, что они не врут. Они реально в это верят. Они реально вот считают, что украинские СМИ обманывают, а российские СМИ все преподносят в детальнейшем просто вот, знаете, кристальная чистота. Про життя на тій стороні фронту розповів голова Донецької обласної організації Національної спілки журналістів України та головний редактор газети Донбас Олександр Бриш. Пан Олександр на собі відчув агресію з боку бойовиків та був змушений разом із сім'єю виїхати з Донецька та після скидань по Україні оселитись у Черкасах. Переїзд в інше місто не завадив йому продовжувати займатися своєю діяльністю. За словами Олександра, газета Донбас до сих пір друкується та об'єктивно висвітлює події на Сході. А штатно я работаю главным редактором газеты «Донбасс». И вот что интересно, уже более года я здесь живу, и газета «Донбасс» тоже зарегистрирована как юрлицо в городе Черкас. Ну, позднее я расскажу об этом, почему так получилось. А сейчас я хочу сказать о том, что когда Машу взяли в плен, то с журналистов постоянно... Заявлял, выступал с обращениями к президенту, службу безопасности Украины, международные правозащитные организации, в ОБСЕ, с тем, и требовал освободить, требовал освободить, обменять, каким, каким любым способом, Марию из плена. Вот. И вот это происходило вот на встречах, даже мне лично об этом пришлось говорить, когда мы с Дуней Миятовичем, представителем АБСЕ по вопросам свободы СМИ встречались в Брюсселе, и там шел диалог между нашими журналистами и российскими журналистами. И мы как раз ставили вопросы безопасности журналистов и освобождения с плена тех, кого, кто был захвачен, и конкретно о Маше. Ну, я думаю, что это какую-то роль сыграло в том, что Маша оказалась на свободе.